Привет, друзья, с вами Лада, и в этом видео я покажу, как сплести вот такой миленький магнитик в виде мышки, символа наступающего 2020 года. И плести я буду из вот таких газетных или бумажных трубочек. Их я кручу сама на тонкую спицу из чистой газетной бумаги и специальным образом их обрабатываю, чтобы они были мягкие, пластичные при плетении и не трескались в местах изгибов. На моем канале у меня есть отдельные видео по кручению трубочек и по обработке. Ссылки я оставляю в описании, заглядывайте туда. Беру одну бумажную трубочку, разминаю ее в руках, чтобы она была мягкая и податливая, и создаю из нее вот такой вот, скажем так, каркас, который я буду оплетать другой трубочкой. Беру вторую бумажную трубочку и помещаю ее, как на видео, под этот плетеный каркас. Кончик оставляю снаружи, это будет будущий хвостик мышки. Далее другим концом трубочки я плету витки. Сначала плету левый виток, перехожу к плетению правого витка. И правый виток я плету не до конца и перехожу на другую сторону и меняю направление плетения витка. Теперь я виток плету вовнутрь, далее сразу же перехожу на другую сторону, далее трубочку я вывожу вовнутрь и перехожу на другую сторону, и так далее я перехожу на плетение ситцем, как бы восьмеркой. Как вы видите, в этом плетении нет ничего сложного, главное не запутаться в самом начале, когда мы закрепляем хвостик, то есть закрепляем то место, где у нас выводится хвостик, для того, чтобы он у нас ни в какую сторону не выпадал. После того, как я таким образом проплела 4 ряда, то есть у меня с левой стороны 4 витка, с правой стороны 4 витка, 4 ряда проплетено, я переворачиваю плетение так, как на видео, то есть хвостик мышки у меня находится в левой части, я продолжаю плести дальше, только здесь, на этом этапе я начинаю формировать пузико мышки, формирую его дополнительными двойными витками по нижней части. То есть далее я плету все как обычно, только на нижней трубочке стойки я делаю двойной как бы виток, перехожу на верхнюю, плету следующий ряд ситцем, и далее через этот ряд я делаю снова двойной виток на нижней стойке, и далее все ряды я плету простым ситцем восьмеркой. По мере необходимости я обязательно подтягиваю плетение, чтобы оно было не рыхлым, а достаточно плотным. Таким образом я проплела еще 3 ряда, и по ходу дела я очень хорошо сужала плетение. Здесь уже плести я дальше не могу, очень все узко, и поэтому я обрезаю все трубочки. Кончик закрепляю, капаю клея и прищепкой все это дело удерживаю, чтобы все склеилось. Далее приступаю к деталям. Из тонкого белого фетра я вырезаю вот такую заготовку, похожую на капельку. Это будущее ушко мышки. Чтобы это ушко у мышки было более интересным, я акриловой краской наметила вот такое розовое пятнышко в середине. Далее, там, где у нас тонкая часть, я ножницами делаю разрез, но не до конца. Далее от носика я считаю где-то ряда 4, делаю ножницами небольшое расширение и вставляю туда один конец фетровой заготовки. А другой конец у меня заводится на изнаночную сторону. Да, здесь заготовка немного видоизмененная, я белой акриловой краской прошлась сверху и сделала такую небольшую патину. Хотела, так сказать, поэкспериментировать с окрасом будущей мышки. Очень хорошо здесь подтягиваю фетровое ушко, чтобы оно у нас село хорошенько на место, и с изнаночной стороны я эти все два конца подклеиваю клеем. Далее беру магнит. Здесь не нужен очень сильный магнит, потому что плетеная заготовка не особо-то и большая, и не тяжелая совсем. У меня остались эти магнитики с каких-то открыток или каких-то рекламных магнитов, я уже даже не помню откуда. Вырезаю небольшой такой прямоугольничек и приклеиваю его на изнаночную сторону мышки. Далее все просто, остались глазки и носик, которые я сделала из полимерной глины. Ну вот такая мышка у меня получилась, но я увидела, что ушко у этой мышки очень теряется, особенно если прикрепим мы ее на белый холодильник, то там она вообще потеряется, ее не будет видно. Поэтому я решила немного ее преобразить. Я взяла черную акриловую краску и кисточкой прошлась немного по краям ушка, и мышка действительно преобразилась и выглядит уже совсем по-другому. Такие мышки плетутся очень легко и очень быстро, можно наплести очень много мышек в подарок своим друзьям, близким, родственникам. Но вот такой символ 2020 года у меня получился. Я еще обязательно буду плести большую крыску, так что не пропустите. Нажимайте на колокольчик рядом с кнопкой подписаться, и вы будете в курсе выхода новых видео и трансляций. А также обязательно напишите в комментариях, кто родился в год крысы. Устроим перекличку. На этом все, друзья. Подписывайтесь на канал, здесь вы найдете вдохновение легкого плетения. Вам увидимся очень скоро в следующих видео и трансляциях. Пока-пока!